неологизме и архаизме. Дорогие слушатели, сегодня мы будем говорить о неологизмах и архаизмах. Как вы уже знаете, словарный состав языка находится в постоянном движении. Постоянно появляются новые слова, исчезают устаревшие слова. У слов могут возникать новые значения и утрачиваться старые. Новые слова появляются в языке для названия новых предметов, понятий, а устаревшие исчезают из языка, потому что из жизни уходят понятия, предметы, которые раньше назывались этими словами. С точки зрения привычности, активности и повседневности в употреблении, слова в современной лексической системе делятся на современную лексику, устаревшие слова, неологизмы. Устаревшие слова. Отличительной чертой устаревших слов прежде всего является степень их устарелости. Среди них самая большая группа слов состоит из тех слов, с которыми большинство носителей современного русского литературного языка совершенно не знакомы. Такие слова трудно понять без соответствующих справок. Например, Локи – лужа, Нети – племянник по сестре, Рака – могила и так далее. Устаревшие слова принято делить на две основные категории, резко противоположные друг другу – историзмы и архаизмы. Историзмы – это слова пассивного словарного запаса. Историзмами считаются слова, вышедшие из употребления и относящиеся к пассивному пласту лексики. Например, комбед – комитет бедноты, штабс-капитан. Архаизмы – это устаревшие слова, ушедшие из активного пласта лексики, потому что вместо них начинают употребляться другие слова с теми же значениями. В отличие от историзмов, архаизмы обязательно имеют синонимы в современном литературном языке. Например, тело – лоб, рыбар – рыбак, кой – которые. Неологизмы – это слова или словосочетания, созданные или заимствованные для обозначения новых, прежде неизвестных предметов, явлений или понятий. Например, космолет, прилюдница, вертолетчик. Итак, в лексике любого языка одновременно существует две большие группы слов. Лексика активного запаса, лексика пассивного запаса. С точки зрения привычности, активности и повседневности в употреблении, слова в современной лексической системе делятся на современную лексику, устаревшие слова, неологизмы. Активная лексика. К активному словарному составу относятся повседневно употребляемые слова, которые не имеют оттенка устарелости или новизны. Это слова, которые понятнее всем носителям языка без всяких объяснений. Например, вода, воздух, человек, ходить и тому подобное. Таким образом, при омонимии перед нами два разных слова, а при полисемии многозначности одно слово,
обладающая разными значениями. Пассивная лексика. К пассивному словарному запасу относятся слова, которые ушли или уходят из языка, то есть устаревшие слова, и слова, которые еще не вошли в общее литературное употребление или только что появились в нем, значит, неологизмы. Причины возникновения новых и исчезновения старых слов. Словарный состав любого языка постоянно меняется, и его обогащение напрямую связано с производственной и социальной деятельностью общества. В лексике любого языка, как правило, отражаются все процессы исторического развития общества. Словарный состав языка очень тесно связан с различными сторонами жизни общества, деятельности человека. Пассивная лексика. С точки зрения привычности, активности и повседневности в употреблении, слова в современной лексической системе делятся на современную лексику, устаревшие слова и неологизмы. Лексика специфичная. Вполне возможно, что активная и пассивная лексика людей, относящимися к разным общественным группам, не будет совпадать. Например, лингвисты будут активно пользоваться, и они хорошо знакомы с такими словами, как морфема, фонема, синтагма, предикативность, суффикс. Но для людей других специальностей эти же слова являются пассивными. Устаревшие слова. Среди них самая большая группа слов состоит из тех слов, с которыми большинство носителей современного русского литературного языка совершенно не знакомы. Такие слова трудно понять без соответствующих справок. Например, локи, лужа, котора, ссора, нети, племянник по сестре и так далее. Деление устаревших слов. В зависимости от того, почему те или иные слова превратились в устаревшие, стоит их делить на две основные, резко противоположные категории – историзмы и архаизмы. Историзмы – это слова, вышедшие из употребления и относящиеся к пассивному пласту лексики. Они являются единственным средством выражения соответствующих понятий, которые стали неактуальны. Возможно, что носители языка более-менее знакомы с ними, но активно ими не пользуются. В современном русском языке не существует синонимов историзмов. Тематические группы историзмов. А. Название старинной одежды. Например, кольчуга – защитная рубашка, сделанная из металлических колец.
кафтан, армяк. Б. Названия учреждений. Приказ. Комбед. Комитет бедноты. В. Названия должностных лиц. Штаб-капитан, боярин, крупный землевладелец в средневековой Руси. Бурмистр, староста, назначенный помещиком при крепостном праве. Переход историзмов в активную лексику. Историзмы становятся активными лексическими элементами, если для современной общественной практики актуальны их значения. Например, дума, губернатор. Историзмы делятся на полные и частичные. Полные историзмы или однозначны, или все их значения устаревшие. Например, трудодень, бурлак. Система значений частичных историзмов включает как устаревшие, так и современные значения. Куратор. Первое. Лицо, которому поручено наблюдение за кем-нибудь. Второе. Куратор – это опекун, попечитель. Устаревшее слово. Архаизмы – это устаревшие слова, ушедшие из активного пласта лексики, потому что вместо них начинают употребляться другие слова с теми же значениями. В отличие от историзмов, архаизмы обязательно имеют синонимы в современном литературном языке. Чело – лоб, пит – поэт, перст – палец, понеже – потому, рыбар – рыбак, кой – которые. В зависимости от того, что устарело в слове, архаизмы можно делить на лексические и семантические. Лексические архаизмы делятся на собственно лексические, лексикофонетические, лексикословообразовательные. Собственно лексические архаизмы – это однозначные и многозначные слова, вышедшие из активной лексики. Среди собственно лексических архаизмов попадают слова, которые ныне вычислены в пассивный словарный запас словами с другой непроизводной основой. Например, психея – душа, мания – воля, желание, лбза – можно, по елику – потому что, всуе – напрасно, мемория – память, ветрила – парус, сей – этот, перст – палец и другие. Лексико-словообразовательные архаизмы – это слова, в которых устарели
отдельные морфемы или словообразовательная модель в целом. То есть это слова, устаревшие в какой-то морфологической части. В качестве примеров могут послужить энергический, энергичный, башкирцы, башкири, кокетствовать, кокетничать, безлюдство, безлюдье, фантазм, фантазия. Часто встречаются примеры устаревших слов и в художественной литературе. Например, с лица ее исчезла вся прежняя притворность интереса. Лев Толстой. Лексико-фонетические архаизмы. Сюда входят слова с изменившимся фонетическим обликом. Мы не должны отождествлять и смешивать их с фонетическими архаизмами, которые представляют собой устаревшие явления не в словах, а в звуках. Например, 18, 18, цензура, цензура, госпиталь, госпиталь, аристократия, аристократия, героизм, героизм и другие. Семантические архаизмы. Семантическими архаизмами считаются слова, существующие и в современном русском литературном языке, но обладающие несколько устаревшим значением. Другими словами, к семантическим архаизмам относятся слова, у которых устарело одно или несколько значений. Гость в значении иноземный купец, торговец. Сущий в значении существующий. Слух обо мне пройдет по всей России великой и назовет меня всяк сущий в ней язык. Александр Сергеевич Пушкин. Неологизмы – это слова, лексико-семантические варианты или словосочетания, созданные или заимствованные для обозначения новых, прежде неизвестных предметов, явлений или понятий. Но новизна и свежесть неологизмов ощущается говорящими только до того момента, пока язык не освоит их полностью и они не войдут в активную лексику. Причины возникновения неологизмов. Особенно много новых слов, как правило, появляется в переломные исторические моменты. Во времена революции, смены государственного строя и тому подобное. Например, перестройка, гласность, пиар, электорат. В русском языке очень много неологизмов возникло за последние 60-70 лет. Это, конечно, связано с бурным научно-техническим прогрессом. Космограмма, космолет, прилуница, вертолетчик, звездолет, все погодные. Но слова колхоз, совхоз,
трактор, комбайн, метрополитен, комсомолец, вуз уже не являются неологизмами, так как они освоены русским языком уже давно. Переход неологизмов. Некоторые неологизмы быстро переходят в историзмы в связи с исчезновением той реалии, которую они представляли. Например, слово «ваучер» начало употребляться массами только в 90-х годах XX века. Оно прожило всего несколько лет, после чего вернулось в сферу специальной терминологии и затем в историзм. Слова как спутник, телевидение, транзистор, ракетчик, программист, мини-юбка, вошедшие как неологизмы, тоже быстро стали общеупотребительными. Интересен и тот факт, что далеко не все неологизмы переходят в активный запас языка. В русско-советской художественной литературе Маяковский особо щедро пользовался неологизмами. В его поэме «Летающий пролетарий» мы встречаем много новых слов. Например, радиомитинг, аэростоловая, авиаболь, радиофон, дамьё, гостьё, людьё, пролетариат-водец, имеется в виду Ленин, и другие. Переход неологизмов – это индивидуальные авторские неологизмы, употребленные только один раз в каком-либо тексте. Чаще всего для создания образности, выразительности, экспрессивности. Например, мы встречаем у Пушкина «Я влюблен», «Я очарован», словом «Я огончарован». Типы неологизмов. Лексические неологизмы – это вновь созданные или заимствованные слова и обороты. Абиогенный, авангардист, PR, имиджмейкер, папарацци и так далее. Семантические неологизмы – это новые значения уже существующих слов и словосочетаний. Челнок – человек, закупающий товары для перепродажи. Зелень – о долларах США. Травка – о наркотиках и другие. Кроме этого, бывают и так называемые относительные неологизмы. Они появляются в результате миграции языковых средств из одних сфер языка в другие или в результате актуализации слов, известных в прошлом, так называемое внутреннее заимствование. Приведем несколько примеров. Гимназия, лицей, губернатор, Государственная дума, предприниматель и другие. Способы образования неологизмов.
Неологизмы в языке образуются различными способами. А. Многочисленными аффиксациями. Дозатор, видеомагнитофон. Б. Аббревиацией. СНГ, ГИБДД. В. Внутрисловными семантическими деривациями на основе метафоры и других переносов наименования. Челнок, торговец. Г. Внесловными деривациями. Идиоматизацией. Вертикаль власти. Новый русский. Ночной клуб. Д. Терминологизацией. Заимствованиями. Электорат. Избиратели. Ньюсмейкер. Создатель новостей. Плеер. Проигрыватель. Итак, мы сегодня говорили о пассивном словарном составе языка. Пассивная лексика делится на устаревшие слова и неологизмы. Устаревшие слова в дальнейшем делятся на историзмы и архаизмы. Архаизмы дальше делятся на собственно лексические, лексико-словообразовательные, лексико-фонетические.